Ребят, простите за лишние звуки. Мам, пап, ну нельзя потише. Ну нельзя потише. Можно. Пап, ну вот все же нельзя потише. Что потише-то? Да, я же записываю просто, а на запись может отобразиться этот звук. Нет, говорить даже. Вот. Ну и телевизор потише. Не знаю, мам.
Пап, Интересненький надо скачать, сначала посмотреть. я же Ой, попросил. извините, был напуган. Всем пока-пока.